За что без конца дождь и ветер ругают? У них же свои, как у нас, правят боссы. Приказано делай поменьше вопросов. Тут хочешь, не хочешь, работа такая. Их дворник Петров костерит окаянных, а ветер листу разметая смеется. Он любит Петрухины взрывы эмоций, особо, когда ругань на иностранном. Он любит Петрухины взрывы эмоций, особо, когда ругань на иностранном. Попробуйте день, помашите крылами, чтоб вычистить улицы, скверы и рощи. Петруха, конечно, злословит и ропщет, но ветер умеет справляться с делами. А дождик — добрейшее в мире создание, работы его разве мало так значит? Ты слышал, как он потихонечку плачет от горьких обид, часто без основания. Ты слышал, как он потихонечку плачет от горьких обид, часто без основания.